За истекшие сутки в республике зарегистрировано 412 новых случаев новой коронавирусной инфекции. И это абсолютно антирекорд за все время пандемии. Только в январе почти 4500 инфицированных. Чаще всего татарстанцы заражаются в семьях. С начала года кривая заболеваемости продолжает взрывной рост. Среди заразившихся в январе 37 случаев заболевания новым штаммом омикрон. Никуда не ушла и дельта – 39 случаев. У большинства болезнь проходит в форме ОРВИ. Тем временем прогнозы Роспотребнадзора неутешительные. Татарстан еще не вышел на пик заболеваемости. Мы, безусловно, еще будем подрастать в течение 2 недель как минимум. На какие цифры выйдем, сказать сложно. Опять-таки это будет зависеть от того, как наши граждане начнут соблюдать меры профилактики. Те еще, кто не соблюдал или подзабыли. Подзабыли, как выяснилось, в трудовых коллективах. Там не проводят дезинфекцию, забывают о ношении масок и термометрии. В республике продолжается надзор на предприятиях в части соблюдения антиковидных мер. Проверки показали, в январе количество нарушений по сравнению с декабрем выросло на четверть. Выписано штрафов более чем на 1 миллион рублей. По-прежнему в лидерах нарушений объекты торговли и общепита. Некоторые работодатели расслабились и, может быть, уже подзабыли о тех обязательных мерах, которые необходимо соблюдать. И, соответственно, допускают такие нарушения. Наш контроль будет продолжен. Продолжают контроли в школах. За сутки в республике утреннюю термометрию не прошли 880 детей. Несмотря на рост заболеваемости, переводить школу на дистант не планируют, отметили в Минобре. Предпочли разобщение классов с большим числом заболевших. Если 2 дня назад таких классов было 44, сегодня уже более 1400. Рост в 32 раза. Это надо учесть, что классы есть и по 30 человек, и по 10 человек малокомплектные классы. Ситуация в школах по заболеваемости растет, поскольку дети болеют, но мы не выводим детей на дистант, мы выводим детей классы на разобщение. В целом делается для того, чтобы мы не позволили, скажем так, еще быстрее распространиться заболеванию среди детей, которые находятся у нас вместе в школах. Сегодня в республике привито 78% населения. Низкие темпы по-прежнему у пожилых, чуть более 70%. Но большую тревогу вызывает уровень ревакцинации. Повторную прививку сделал только каждый 3-й татарстанец. Здесь увеличивается количество не прошедших повторную вакцинацию людей. Это факт нас, безусловно, беспокоит. Мы призываем население обратить на это внимание и не останавливаться на однократной вакцинации более чем полгода назад. В республике сейчас развернуто около 3000 коек. Они заполнены на 90%. Из-за роста заболеваемости принято решение увеличить коечный фонд во 2-й городской больнице и госпитале ветеранов войн Казани. Как отметили в Роспотребнадзоре, эпидобстановка в регионе позволяет не вводить новых ограничений. Правда, при соблюдении всех требований. Рамиль Галиуллин, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.